чья-то нора. Первое, что надо сделать, это укрыться от дождя. Ну что, попробуем костер развести. Все мокрое, несколько дней льет дождь. Я походил тут, посмотрел по лесу, особо-то и дров-то нету. А если они есть, то они мокрые. Сейчас попробую что-нибудь изобразить. Здесь так-то народ, конечно, бывает. И вся кора с деревьев ободрана. Еле вот нашел кору. Там есть 2 ствола.
из березы поваленной. Ну, один длинный, нормальный, второй уже, конечно, попиленный, изрядно. Кушать хочется, а кушать надо готовить. А готовить, чтобы надо костер развести. Надо же получилось с первого раза. Но главное, чтобы он не потух еще. Выживальщик, конечно, я еще тот. Но я только начинаю. Сейчас, надеюсь, эти дрова разогреются немножечко, возьмутся, начнут гореть, а там мы уже и другие подложим. Кто-то скажет, что приперся в такую погоду в лес, но, опять же, не знаю, мне нравится в такую погоду быть в лесу. Ну, по крайней мере, сейчас. А когда сухо, хорошо, тепло, это, конечно, хорошо, но не чувствуется. Не чувствуется того, чего сейчас чувствуется. Чую, я сейчас все это дело погаснет. Промучился я, ну не знаю, полчаса, наверное. Короче, мелкие палочки прогорают и все, а дальше большие не схватываются. Они тлеют, но загораться не загорают. Я попробовал березу, ну мелкие палочки. Они вроде бы как хватаются на первый взгляд, вот как сейчас, да? Но и тут же быстро гаснут. То есть толку никакого нет. Но у меня есть план Б. Сейчас я съем заранее заготовленную булочку. Слава богу, я ее захватил, к сожалению, без чая. Потому что ни термоса, ничего у меня нету. У меня есть только вода и еще кое-что, но об этом позже. Неподалеку там в лесу лежит бревно. Ну, оно где-то такое диаметром, не знаю, сантиметров, наверное, 25-30. Но мне распилить его нечем. Долбать его топором очень долго, нудно и неэффективно. И поэтому у меня есть вот такое полотно. Но ножовки, соответственно, по-моему, если я не ошибаюсь, называется она лучковая, у меня нету. Поэтому сейчас я ее постараюсь сделать из вот этой вот палки. Как это будет, вы увидите. Ну а потом, соответственно, пойдем пилить бревно. А для чего мне бревно, вы узнаете позже. Ну что, первый опыт, как говорится, блинкомом. Палку, наверное, надо чуть-чуть потоньше все-таки брать. Ну и постараться найти изогнутую. Сейчас будет дубль 2. Господа, попробовал я второй раз. Взял потоньше палку, пытался ее согнуть, и она тоже сломалась. Но и на этот случай у меня есть план Б. Сейчас я буду делать ножовку по-другому. И вы это увидите. Хорошо, что у меня есть вот такая ножовка. С этой стороны я уже сделал желобочек. Сейчас буду делать с этой стороны. Я попробовал делать это дело ножом, но ножом не получается. Поэтому будем делать ножовкой.
Прям чувствую себя Кулибиным. Много не надо. Так, проверяем. Все, нормалек. Ни вправо, ни влево. Она держится. Ну, вроде как что-то получается. Отлично. Ножовка готова. Надо пробовать. Что-то как-то она хлебковата. Господа, я, конечно, ржу не могу. Дал я маху с вот этими вот боковыми штуками, палками. Они должны быть, конечно, гораздо жестче. Так ножовка получилась ничего, но боюсь, что, наверное, я и вряд ли смогу что-то перепилить. Скорее всего, вот эти боковины нужно менять, так как они не выдержат нагрузки. Но это моя первая ножовка. Конечно, в идеале ее вообще делать из цельных брусков дерева, вытачивать, выпиливать, выстругивать. Но у меня сейчас нету ни времени, ни возможности, ни материала. Но, по крайней мере, я и сейчас попробую, конечно, попилить. Это бревно, оно катается, его неудобно пилить, а то оно лежит стационарно. Но, по крайней мере, опыт уже какой-то приобрел и понял, что халява в этом деле не пройдет. Кстати, появились мошки, они стали кусаться, блин, зараза, и лезут в глаза. Ну, пойдемте попробуем. Покажу. Господи, они меня загрызут. Пойдемте попробуем, я покажу вам это бревно и попробуем хотя бы что-то попилить. Но, говорю, сразу вряд ли отпилим. Ну вот оно, это бревно, про которое он говорил. Давайте попробуем, будет ли оно вообще пилить. Она пилит, но болтается. Давайте еще попробуем подтянуть, но не сильно, иначе она сломается. Надо же, она пилит. Кстати, о полотне. Полотно я купил
дешевые, есть дорогие полотна, стоят вообще там каких-то баснословных денег. Это полотно я купил, по-моему, за 63 что ли рубля. Но, конечно, оно не очень, если честно. Стружка мелкая, видно, что она плохо пилит. Ну и плюс еще бревно сырое. Но в любом случае это работает. Да, она практически не пилит. Может быть, другой стороной надо. Оп, все развалилось. Ух. Дело в том, что у меня там еще вещи остались без присмотра. Здесь могут ходить люди. А люди сейчас, сами знаете, все берут, что плохо лежит. Мне бы не хотелось расстаться со своими вещами. В общем, ножовка развалилась. Ну и смысла, я думаю, пилить ей нет. Может, я бы и смог перепилить, но на это мне понадобится, ну я не знаю, часа 2, наверное. Можно, конечно, попробовать и топором. Но топор тоже не предназначен для таких целей. Он маленький. Фу. И что делать? Затея, конечно, это не очень. Итак, что мы имеем? Развалившуюся ножовку, которую я сделал неправильно, признаю, руки кривые. Но еще что я понял, что вот это полотно за 60 рублей, извините меня, полное дерьмо. Не берите такие полотна, поскольку пилит оно ужасно плохо. Ну, мне, конечно, продавец намекнул в магазине об этом, но я не прислушался и все равно его купил. Так что полотно дерьмо. Конечно, вы можете сказать, что у меня руки кривые и неправильно сделана ножовка, поэтому оно не пилит. Я вас уверяю, ребят, я прекрасно знаю, что такое ножовка по дереву и как она должна пилить. Несмотря даже на то, что дерево сырое, все равно полотно это фигня. Ну и, соответственно, сделал я ножовку тоже неправильно. Ну, первый опыт, он и есть первый опыт. Далее. Купил я в этом же магазине, называть его не буду, вот такой вот топор. Это отечественный топор, кованый, 500 граммовый. Купил я его в районе 400 рублей где-то. Ну, топор, кстати, я вам хочу сказать, нормальный топор для маленького, так сказать, легкого веса. Заточка у него вполне нормальная. Не знаю, мне топор понравился. Ну и следующий гаджет был куплен в этом же магазине. Рекламировать магазин я не буду. Но если спросите в личку, то отвечу в комментариях. Вот такую вот ножовочку я купил. Ножовка мне понравилась. Стоит она 200 с чем-то рублей. Там еще была ножовка подобного плана за 2 с лишним тысячи. Такого достаточно именитого бренда. Но, извините, отдавать за такую ножовку 2 с лишним тысячи я не готов. А вот эту за 200 с лишним рублей я купил. Ну и вы знаете, с своей задачей она справляется. Ветки какие-то небольшие, вполне прилично она пилит. Блин, только стал разжигать костер, и опять дождь пошел. Да что ж такое-то, а? Ну, как видите, костер мне удалось развести. Мучился я, конечно, с ним очень долго. Использовал чуть-чуть, так сказать, читерил. Использовал зонтик. Зонтик я взял для того, чтобы накрывать камеру на всякий случай. Пришлось использовать зонт. Ну, собственно, это уже было дело принципа. Смогу я развести костер в дождливую такую погоду. Еще раз напомню, что дожди идут уже несколько дней. Лес абсолютно вообще мокрый.
напрочь просто сухих дров вообще нету. Их здесь просто не найти. Да и мало того, здесь вообще дров практически нет, так как здесь озеро, как я уже сказал, полянки везде, и люди, естественно, ходят, собирают дрова. Время уже почти час дня. Приехал я сюда где-то, наверное, часов в 7, пол-8 утра. В общем, все это время у меня ушло на пилу и на костер. Дождик вот-вот только что прекратился. Шел он достаточно долго. Костер, как видите, весь уже прогорел, но я не вижу смысла его разводить. В общем, я сделал выводы, что надо делать, что не надо и как надо делать в следующий раз. Хотел я сегодня там приготовить, планы были наполеоновские, но, к сожалению, не смог я быстро справиться с костром. Ну и дождь лил действительно очень сильно. Да и с пилой у меня тоже ничего не получилось. Но и опять же, я только набираюсь опыта, и эта вылазка много что мне дала понять. И надеюсь, много хейта в комментариях не будет. Ну а у кого есть желание, пишите комментарии, давайте советы. Хорошим советом всегда буду рад. С вами был я, ТВБ. Всем до встречи. Пока.